Я тогда еще не знала, что тот вечер станет началом отсчета. Счетчиком боли, унижения и медленного исчезновения меня самой. За столом было тесно, жарко, пахло жирным мясом и алкоголем. Они сидели плотным кругом, муж, его родители, сестры с мужьями, даже двоюродные тетки. А я стояла у стены, с тарелкой в руках, будто официантка на собственной кухне. «Ну, что ты встала?» Лениво протянул муж, даже не глядя. «Свинья, садись с нами». Смех взорвался мгновенно. Громкий, сытый, жестокий. Кто-то захрюкал, кто-то стукнул вилкой по столу. Я почувствовала, как у меня горят щеки, но все равно шагнула вперед и села на край стула. Если откажусь, будет хуже. Я уже это знала. «Да ладно тебе», — сказала свекровь, криво улыбаясь. «Он же шутит. Ты у нас чувствительная слишком». Чувствительная. Слово, которым оправдывали все, когда он называл меня коровой из-за лишних 5 килограммов, когда вытирал о меня ноги, когда рассказывал друзьям, какая я никчемная хозяйка. Я тогда еще пыталась оправдываться, доказывать, быть лучше. Глупая. После того вечера все стало открыто. Если раньше унижения были шепотом, то теперь в полный голос. Он больше не стеснялся. Мог сказать при всех, что я ем слишком много, что выгляжу как деревенщина, что без него я бы подохла под забором. Родня подхватывала, будто это был семейный спорт. Прошел месяц. Потом 2. Я просыпалась раньше всех, чтобы приготовить завтрак, погладить рубашки, убрать квартиру. Работала удаленно ночами, чтобы днем быть идеальной женой. Деньги он забирал, оставляя мне на продукты. На продукты, которые потом же и высмеивал. «Ты опять купила эту дешевку?» Морщился он. «Неудивительно, что ты так выглядишь». Когда я однажды попробовала возразить, он рассмеялся и позвал мать. «Мам, смотри, она еще и характер показала. Свинья с претензиями». Свекровь тогда посмотрела на меня долгим взглядом и сказала спокойно, почти ласково: «Потерпи. Женщина должна терпеть. Мужик — голова». Эта фраза стала для меня приговором. Я перестала жаловаться, перестала объяснять. Просто терпела. День за днем. Год за годом. Иногда, ночью, я лежала и считала удары сердца, чтобы не заплакать вслух. Он спал рядом, тяжело дыша, иногда бормоча что-то презрительное даже во сне. Я думала о том, какой была раньше. О работе, о друзьях, о мечтах. Все это осталось где-то по ту сторону этой кухни, этого стола, этого смеха. На 3-й год стало хуже. Он начал приводить гостей без предупреждения. Я должна была за полчаса накрыть стол, выглядеть прилично и молчать. «Не позорь меня», — шипел он. «И улыбайся. Ты же у нас свинья, но дрессированная». Однажды я разбила тарелку. Просто выскользнула из рук усталость, дрожь, пустота внутри. Тишина в комнате стала плотной, как бетон. «Руки из жопы», — сказал он тихо. И вдруг ударил. Не сильно. Не так, чтобы синяк был заметен. Просто чтобы я поняла, теперь можно и так. Родня отвела глаза. Никто не сказал ни слова. А потом свекровь вздохнула. Сама виновата. Не зли мужчину. В ту ночь я впервые подумала, что могу не дожить до старости. Не от удара, от пустоты. От того, что меня стирают медленно, методично, с удовольствием. Я стала другой. Тише. Осторожнее. Начала прятать деньги, мелочь, переводы за подработки, которые он не знал. Прятала в старой коробке из-под обуви, за шкафом. Не потому, что планировала побег. Просто чтобы было ощущение, что у меня есть что-то свое. Иногда он снова смеялся. «Ты чего такая тихая?» Обиделась, свинья. Я молчала. Потому что внутри меня что-то менялось. Не надежда, нет.
Решимость еще не родилась. Но страх начал уступать место холодной ясности. Я стала наблюдать. Запоминать. Слушать. Я знала, кто ему звонит по вечерам. Знала, почему он боится писем. Знала, откуда деньги, которые он прятал от всех. Я просто молчала. 3 года ада научили меня одному: иногда тишина — это не слабость. Это ожидание. А потом в один обычный серый день, когда они снова собрались за столом и смеялись, дверь вдруг постучали. Стук был короткий. Уверенный. Такой, от которого у меня внутри все замерло. И я впервые за 3 года улыбнулась не потому, что меня заставили. Смех за столом оборвался не сразу. Сначала они просто переглянулись, раздраженно, кто посмел прерывать праздник. Муж нахмурился, сделал глоток и кивнул мне. «Открой». Быстро. Я встала медленно. Внутри было странное спокойствие, будто все уже произошло, а это всего лишь финальная сцена. Я знала, кто там. Знала этот стук. Ровный, без суеты, без сомнений. Когда я повернула замок и приоткрыла дверь, воздух в квартире будто стал тяжелее. На пороге стояли 2 мужчин в темных куртках, а между ними женщина с папкой. У нее был спокойный, холодный взгляд человека, который привык смотреть в глаза лжи. «Здесь проживает», а она назвала имя моего мужа. Он уже шел к двери, раздраженный. «Да, это я». «В чем дело?» Она посмотрела на него так, как смотрят на бумагу с ошибкой. «Вы задерживаетесь для дачи показаний. Финансовые махинации. Подделка документов. Уклонение от налогов. Есть постановление». За столом стало тихо. Очень тихо. Даже ложка в руке свекрови замерла в воздухе. «Это какая-то ошибка». Засмеялся он нервно. «Вы, наверное, не туда пришли». «Мы пришли точно туда», — спокойно ответила женщина и раскрыла папку. «У нас достаточно доказательств. В том числе внутренних переводов, фиктивных договоров и показаний свидетеля». Он побледнел. Взгляд метнулся по комнате, к матери, к сестрам, к столу. И остановился на мне. «Каких еще свидетелей?» Хрипло спросил он. Я сделала шаг вперед. Медленно. Спокойно. Так, как не делала уже 3 года. «Моих», — сказала я. Он открыл рот, но слова не вышли. Родня зашевелилась, заговорила разом. «Это какая-то чушь. Она ничего не знает. Да вы посмотрите на нее». Женщина в куртке подняла руку, и в комнате снова стало тихо. Мы посмотрели. И выслушали. Подробно. За последние 2 года она предоставила нам документы, записи разговоров, переписки, переводы. Все подтверждено. Свекровь вскочила. «Да как ты смеешь?» Закричала она, указывая на меня пальцем. «После всего, что мы для тебя сделали». Я посмотрела на нее впервые без страха. «А что вы сделали?» Спросила я тихо. Унижали. Смеялись. Молчали, когда он бил. Называли это шутками. Муж шагнул ко мне, лицо перекосилось. Ты свинья!» Выкрикнул он. «Ты все разрушила». Я улыбнулась. «По-настоящему». «Нет. Ты все разрушил сам». Я просто перестала прикрывать. Мужчин в куртках больше не интересовал наш разговор. Один из них взял его под руку. «Прошу вас». Он вырвался, дернулся, закричал. «Мам, скажи им. Скажи, что это ложь». Свекровь стояла бледная, с дрожащими губами. Она смотрела на него и впервые не знала, что сказать. Когда дверь за ними закрылась, в квартире повисла пустота. Родня смотрела на меня, как на чужую. Как на предателя. Как на угрозу.
«Ты еще пожалеешь», — прошипела одна из сестер. Я покачала головой. «Нет. Я уже отжила свое «пожалеть». Я прошла к шкафу, достала заранее собранную сумку. Они молчали. Никто не остановил. Никто не попросил остаться. У порога я обернулась. 3 года вы смеялись», — сказала я спокойно. «Сегодня смеяться некому». И я вышла. За дверью был вечер. Холодный, но настоящий. Я вдохнула полной грудью впервые за долгое время. Через месяц его осудили. Не сразу. Он кричал, обвинял, писал мне письма, где-то умолял, то проклинал. И я не отвечала. Я сняла маленькую квартиру, устроилась на работу, где меня называли по имени, а не кличкой. Я снова научилась есть за столом, не ожидая насмешек. Снова смотреть в зеркало без отвращения. Иногда мне снится тот стук в дверь. И я всегда просыпаюсь с улыбкой. Потому что расплата приходит не тогда, когда ты кричишь. Она приходит, когда ты выжила, и больше не боишься.